Вялікая адчынная вайна назаўсёды пакінула ў памяці народнай страшныя і горкія ўспаміны. Адной з першых увесь цяжар вайны адчула на сабе Беларусь. Разам з усёй шматнацыянальнай савецкай краінай абаранялі ад ворага нашу агульную радзіму многія савецкія паэты. На пярэднім краі і ў тыле змагаліся з гітлераўцамі і паэты Беларусі. Лірыка пісьменнікаў франтавікоў, летапіс жалю, болю і трапяткога хвалявання за лёс радзімы, над якой здзекваліся каты гітлераўцы. Гэтыя вершы насычаны глыбокімі, шчырымі пачуццямі, напоўнены непераходзячай любоўю да радзімага краю, надзеяй і цвёрдай верай у вызваленне роднай зямлі. Напярэдадні Дня перамогі мы ўспамінаем іх бессмяротныя творы, чытаем вершы пісьменнікаў-франтавікоў. Стихотворение Николая Брауна «Той первой ночью». Еще той ночью игры снились детям, но грозным ревом, не пустой игрой. Ночное небо, взрезав на рассвете, шли самолеты на восток. Их строй, не сплетаясь, начало новой ноты, что дирижерским замыслом верна. Зловещим визгом первого полета начнет запев по имени «Война». Сегодня в 4 часа утра, без всякого объявления войны, германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. Началась Великая Отечественная война. Но дирижер не знал, что в звуке этом, где песня победы чудилась ему, звучат народа собственные муки, хрипит Берлин, поверженный в дыму. Той первой ночью, в ранний час рассвета, спала земля в колосьях и цветах. И было столько света, столько цвета, что снилось разве только в детских снах. Еще той ночью птицы начинали сквозь дрему трогать флейты и смычки, не ведая, что клювы хищной стаи идут уже совсем недалеки. Там где-то стон растоптанной Европы, а здесь заставы день и ночь не спят. Притих лазурной дымки Севастополь, притих под белой ночью Ленинград. Штыки постов глядятся в воды Буга, еще России даль объята сном. Но первый бомбы вой коснулся слуха, и первый гром, и первый рухнул дом. И первый вопль из детской колыбели, и материнский первый страшный крик, и стук сердец, что сразу очерствели, и шли в огонь, на гибель напрямик. И встал в ту ночь великий щит народа, и принял в грудь ударов первый шквал, чтоб год за годом, все 4 года, не утихал сплошной 9-й вал. Все отошло, заволоклось туманом, и подняла победа 2 крыла. Но эта ночь, как штыковая рана, навек мне сердце болью обожгла. Десятилетний человек Сергей Михалков. Крест-накрест белые полоски на окна съежившихся хат. Родные тонкие березки тревожно смотрят на закат. И пес на теплом пепелище, да глаз испачканный в зале. Он целый день кого-то ищет и не находит на селе. Накинув драный зипунишко, по огородам без дорог, спешит, торопится парнишка по солнцу прямо на восток. Никто в далекую дорогу его теплее не одел, никто не обнял у порога и вслед ему не поглядел. В нетопленной разбитой бане, ночь скоротавший, как зверек, как долго он своим дыханием озябших рук согреть не мог. Но по щеке его ни разу не проложила путь слеза. Должно быть, слишком много сразу увидели его глаза. Все видевший, на все готовый, по грудь проваливая снег, бежал к своим русоколовый 10-летний человек.
Он знал, что где-то недалече, быть может, вон за той горой, его как друга в темный вечер окликнет русский часовой. И он, прижавшийся к шинели, родные слыша голоса, расскажет все, на что глядели его недетские глаза. Вірш Пімена Панченки «Герой». Злостно сказал: «Уставай, пехота! Мы не на пляже, а на войне». И лег на змеиные скрутки дроту, и 200 солдатских запыленных ботов пройшли по его спине. Не он, а другие шли в атаку. Гранаты кидали в блиндажи, кололи фрицев, палили танки. И стяг перемоги снимали ранком на завоеванном рубежі. А ён свои кости из ржавых колючек своими руками без стогну одер. Звалился на травы, и стало болюче и травам, и росам, и ветром гаючим, что прилетели с Валдайских озер. Раніці ўжо не было. Раніцай, рана раненька, ледь сонца узыдзе. Я чакаў, што мама прыйдзе па мяне нечым цёплым ахіне, бо так холодно, аж зубы ляскацяць, за дратамі, за колючымі стаять. Тут, куды прыгналі нас, адных дзяцей, под дождем насквозь промоклых до костей. Мама прыйдзе, мама упросіць вартовых отпустить мяне додому, до своих. Мама возьме моцна за руку, поведи мяне по мосце за раку до бабули, а бабулечка згляка поўны кубок мне налье молока, ды на печь посадить, ножки погреть, кот со мной захочет дуреть. Але раніцы не было, але солнце ў той дзень для мяне не ўзашло. Уначы, калі гуртом, мы плакали тихо за дротом, засветили прожекторы раптом, навстяж отчинили ворота и спустили на нас зграю страшных овчарок вялизных. Мы не знали, что их долгий час не кормили навмысно. Покромсаны, поклычаны иклом, ледве живы, я лежал и стогнал на дороге, покуль не добил вартовых. Стольки зведавши гора, нягод, стольки слез и крови, и огню, ты, родима, на 1000 год заслужила себе тишиню. Возле хаты твоей сосновой, в серых скатках в ремнях солдаты, повстречай ты их добрым словом и попутчу их, чем богато. Сыновья, дорогая мама, покидают, идя на запад, рощи, полные птичьим гамом, знойных пасек медвяный запах и поля золотою рожью, сеном пахнущие навесы, травы, полные влажной дрожи, нецелованную невесту. Может, в яростный час атаки, успокоенной пулей вражьей, ни один из них мертвым ляжет у окопов на буераке. Ты закрой им глаза, и мятой щедро высели их могилы, и поплачь, как над сыном малым, ранью майской синеватой. Человек склонился над водой и увидел вдруг, что он седой. Человеку было 20 лет. Над лесным ручьем дал обед беспощадно, яростно казнить тех убийц, что рвутся на восток. Кто его посмеет обвинить, если будет он в бою жесток? Бой отгремел, машин шестерки над почин повел пилот. Протертым краем гимнастерки
боец за обличчя витер пот. І у ноч на темные пороги у кожное окно и дом упала вестка перамоги, нібы раптоўны першы гром. Але між нами нечаканай яна ніколі не была. У снах бойца і партызана ад першых дзён вайны жила. Калі ж памерці мы кляліся, за кожны родны нам куток яе ледзначныя абрысы былі нам бачныя здалёк. У мужнай веры Ленінграда, у грозных бітвах за Москву, у першых залпах Сталінграда яна паўстала наяву. Яе мы працаю кавалі на прадпрыемствах і палях. Яе мы кроўю здабывалі у самых жудасных баях. І ў дзень вялікаснага свята з братэрскім шчырым пачуццём мы помнім кожнага салдата, што за яе аддаў жыццё. І мы знімаем чаркі нашы за камандзіраў баявых, за памяць вечную апаўшых, за славу вечную жывых. Их расстреляли на рассвете, когда еще белела мгла. Там были женщины и дети, и эта девочка была. Сперва велели им раздеться, затем к обрыву стать спиной, и вдруг раздался голос детский, наивный, чистый и живой. Чулочки тоже снять ли, дядя? Не упрекая, не броня, смотрели прямо в душу, глядя, трехлетние девочки глаза. Чулочки тоже, и смятением эсэсовец объят. Рука сама собой волнение вдруг опускает автомат. И снова с колым взглядом детским. И кажется, что в землю рост глаза, как у моей утины, смятение смутно произнес. А веяно невольной дрожью, нет, он убить ее не может. Но дал он очередь спеша. Пала девочка в чулочку, снять не успела, не смогла. Солдат, солдат, а если б дочка твоя вот здесь бы так легла? Ты человек, не просто немец, ты страшный зверь среди людей. Шагал эсэсовец упрямо, шагал, не поднимая глаз. Впервые, может, эта дума в сознании отравленным зашлась. И снова взгляд светился детский, и снова слышится опять, и не забудется навеки. Чулочки дядя тоже снять. Уходили мальчики на плечах шинели, уходили мальчики, храбро песни пели. Отступали мальчики пыльными степями, умирали мальчики, где не знали сами. Попадали мальчики в страшные бараки, догоняли мальчиков лютые собаки. Убивали мальчиков за побег на месте, не продали мальчики совести и чести. Не хотели мальчики поддаваться страху, поднимались мальчики по свистку в атаку. В черный дым сражений на броне покатой уезжали мальчики, стиснув автоматы. Повидали мальчики, храбрые солдаты, Волгу в 41-м, Шпрее в 45-м. Показали мальчики за 4 года, кто такие мальчики нашего народа. Мы легли у разбитой ели, ждем, когда же начнет светлеть. Под шинелью вдвоем теплее, на продрогшей гнилой земле. Знаешь, Юлька, я против грусти, но сегодня она не в счет. Дома, в яблочном захолустье, мамка моя живет. У тебя есть друзья, любимые, у меня лишь она одна. Пахнет в хате квашней и дым, за порогом бурлит весна. Старой кажется, каждый кустик беспокойную дочку ждет. Знаешь, Юлька, я против грусти, но сегодня она не в счет. Отогрелись мы еле-еле,
вдруг приказ выступать вперед. Снова рядом в сырой шинели светлокосый солдат идет. С каждым днем становилось все горше. Шли без митингов и знамен. В окружение попал подорший наш потрепанный батальон. Зинка нас повела в атаку. Мы пробились по черной ржи, по воронкам и буеракам через смертные рубежи. Мы не ждали посмертной славы, мы со славой хотели жить. Почему же в бинтах кровавый светлокосый солдат лежит? И ее тело своей шинели укрывала я зубы сжав. Белорусские ветры пели о рязанских глухих садах. Знаешь, Зинка, я против грусти, но сегодня она не в счет. Где-то в яблочном захолустье мамка твоя живет. У меня есть друзья, любимый, у нее ты была одна. Пахнет в хате квашней и дымом, за порогом бурлит весна. И старушка в цветастом платье у иконы свечу зажгла. Я не знаю, как написать ей, чтоб тебя она не ждала. Старая мать из-за лучины косулю шила, и узор выводить песню соловьиную с ляхами цветаянских взор. Сын, вольный сокол, партизанец, але настанет час, с лесу у кашули вышиваной, да мать вернется домой. А мужа злая куля, уплетил узор с народной тень, червоной ружей на кашуле, кровь дорогая зацветет. Не повинен ён загинуть, старая хилить голову, и слезы на кашулю сына з вочей горяча плыть. Полночный сон не хмарить мати, на шибах починает мить. Червоной ниткою закляття тече на кужельном полотне. Заклятие от ворожьей кули, от лютой смерти, от петли, от гроханул, как из кашули достать до сердца не знаю. Дерев'яний был далек, у сердце тяжела, знакомая дорожка до родного села. Мне не забыть саранку, пригожую весной, ходили мы с коханкой, дорожкой золотой. Краснота доспевала, и щеки настели, мы солнечной дорожкой сдавалась и шли. Калиш настал над краем военный грозный год. Дорожкой полевой отходим я на фронт. У бойців цю спочинку, у сердце тяжела любимая дорожка до родного села. Сьогодні перемога, настав уже даний час. Знайома дорожка веде додому нас. Идти устали маленькие ноги, но он послушно продолжает путь. Еще вчера хотелось близ дороги ему в ромашках полевых уснуть. И мать несла его, теряя силы, в пути минуты длились словно дни. Все время сыну непонятно было, зачем свой дом покинули они. Что значит взрывы, плач, дорога эта? Чем он хуже остальных ребят? Что на траве зеленого кувета раскинул руки, рядом с мамой спят. Как тяжело выслушивать вопросы, а могла ли малышу ответить мать? Что этим детям, спящим березы, что этим мамам никогда не встать? Но сын вопросы задавал упрямо, и кто-то объяснил ему в пути, что это спали не живые мамы, от бомбы, не успевшего уйти. И он задумался под лязг машин железных, как будто горе взрослых понял вдруг. В его глазах, недавно безмятежных, уже блуждал осознанный испуг. Так детство кончилось.
Он прежним больше не был, он шел, и чтобы мать спасти. Среди ревниво за июньским небом малыш седой от пыли лет 6. Неправда, друг не умирает, лишь рядом быть перестает. Он кровь с тобой не разделяет, из фляги из твоей не пьет. В землянке занесен метелью, застольный не поет с тобой. И рядом под одной шинелью не спит у печки жестяной. Но все, что между вами было, все, что за вами следом шло, с его останками в могилу улечься вместе не смогло. Упрямство, гнев его, терпение ты все себе в наследство взял. Двойного слуха ты и зрения пожизненным владельцем стал. Любовь мы завещаем женам, воспоминания сыновьям. Но по земле войной сожженной ходить завещано друзьям. Никто еще не знает средства от неожиданных смертей. Все тяжелее груз наследства, все уже круг твоих друзей. Взвали тот груз себе на плечи, не оставляя ничего. Огню, штыку, врагу навстречу неси его, неси его. Когда же ты нести не сможешь, то знай, что голову сложив, его всего лишь переложишь на плечи тех, кто будет жив. И кто-то, кто тебя не видел, из третьих рук твой груз возьмет, за мертвых мстя и ненавидя, его к победе донесет. Ночь, холодная землянка, перестрелка, тишиня, небо чистое, как шклянка, тупот быстрого коня. Мы познали без помылки, что под схову темноты нам доставили посылки, телеграммы и листы, кто от матки, кто от жонки, кожную вестку отримал. Только мне с моей сторонки ни посылки, ни письма, не заною, не заплачу. Я до ласки не привык, до мяне раптоўна бачу, падыходзіць паштавік. Ён вымае мне са скрынкі шелком вышитый кисет, 2 квадратные хустинки и малюсенький пакет. Незнаёмую рукою там написано ўгары беларускаму герою ад сяброўкі і сястры. Вышываны там, дзе горы на святой зямлі грузін. Каб ты ведаў, што і ў горы ты на свеце не адзін. Я прыняў дарунак мілы перад боем уначы, і да самай магілы буду шчыра берагчы. Не пасылка дарагая, а братэрская любоў, наша дружба векавая, дружба верная сяброў. У родны край прыйшлі мы зноў, дзе радасна жылі. Сябры, успомнім пра сяброў, пра тых, што не прыйшлі. Іх на дарогах фронтавых хавалі маладых. Пад Сталінградам і Масквой вятры паюць аб іх. Прашлі яны паміж віхур, Берлін варожы паў, і шумны хвалю порт Артур героям чэсць аддаў. У бітвах палі змагары за вольны светлы час. Дык спіце ж вольны сябры, мы не забудзем вас.